Какие ваши особые 10 правил э, успеха в жизни? Не кажется, я не наберу столько правил. 10. Откуда 10? Всегда 3. Ну, цифровое а число. Да. Правило 10 правил. Так, вы, знаешь, вот, и завтра мы закончили этот блин, вопрос. <свят> ну, наверное, прежде всего это аутентичность. Да, так. первое правило. Быть действительно аутентичным, понимать, кто ты есть. И не пытаться быть тем, кем ты не есть. Еще одно очень классное правило, которое мне вчера рассказала моя подруга Лена Добринская, она бренд-менеджер ВОКА. То, что не понимает нынешнее поколение, то, что угу. успех это не всегда вот так вот. Нужно иногда расти вот так вот, а иногда нужно пойти вот так вот, а иногда да, нужно да. вернуться так и быть к этому готовым. Еще одно правило успешных людей в Америке это из ФОМА переходить в джома Слышали? Не, джо joy, joy of missing out. То есть удовольствие от того, что ты что-то пропускаешь. То есть ты осознанно пропускаешь какие-то вещи в жизни там, какие-то большие конференции так. или какую-то очередную Заходы тусовку, и, и ты реально осознанно говоришь: "Блин, я такой классный, я сегодня за не пошел, но зато я сегодня съел там, сделал там ужин со своими любимыми людьми и я ничего от этого не потерял". И ты осознанно вот тренируешь свое как бы сознание, да, чтобы получать удовольствие от того, что ты пропустил очередную тусовку, а не бьешься как белка, в клетке или в колесе да что блин я пропустил супер важную тусовку там же были все инвесторы ой меня туда не засняли на инстаграмчик ой меня там не показали в блоге и так далее то есть в меня сказать не заходом, но еще и не переживать от этого то есть не просто сказать нет но не переживать наоборот а наоборот кайфануть, что ты такой классный что ты короче это пропустил но опять же это все связано и с марафоном и с восприятием умения качественно на, умение слушать себя тоже. Еще ага. вот слышать, слушать не только окружающий мир, но и себя, да, прислушиваться к каким-то сигналам, да, которые в тебе происходят. Если тебе что-то не хочется делать, и тебя прям внутренне от этого тошнит на пути там, твоих процессов, ага. да, там, в предпринимательстве опять же, вот ты чувствуешь, что, ну вот не могу я сегодня встать. И не нужно думать о том, что завтра ты сможешь встать. Если тебя уже начинает от какого-то процесса, ну как бы подташнивает, да, и ты устаешь и э, как бы не идешь дальше, то очень важно услышать эти сигналы и понять опять же спросить вопрос а почему зачем что происходит да в этот момент со мной и честно себе ответить на это и дать себе время вот что успешные люди очень не умеют делать к сожалению это давать себе время они дают, дадут время кому угодно инвесторам партнерам клиентам да. и так далее но они забывают о том что нужно давать время себе в том числе и это самое ценное время потому что если ты уже в эту матрицу зашел игры да? Угу. И ты строишь новые уровни, как Марио. помнишь такая так, игрушка была так, в детстве. Ну, 98. Ой, мы все 98. там прыгали на разные уровни. Вот если ты готов к этой игрушке прыгать и так далее, то ты очень четко должен понимать, зачем, для чего и находить на это время, чтобы как бы этот ресурс у тебя не исчерпывался. Тогда тебе не нужно перезаряжаться, там какие-то, знаешь, уходить на полгода в монастырь или или да, или на Бали. тогда тебе не нужно, потому что это становится твоей, ты осознаешь, что это процесс, угу. что он имеет разные уровни взлета и падения. И ты просто получаешь, потому что ты живешь по принципу Джома, а не Фома. И Я ты понял. как бы находишься в балансе вот так вот.